всем привет, ребята! Вы на канале Салют Вера. И сегодня я снимаю видео, которое будет называться Драконы. И мы начинаем. Тра-ля-ля. Что сегодня приготовить? Может, притащить что-нибудь на завтрак? Ну, ладно, притащу. Эй, дорогая, ты где? Странно, где же не в фре? Лучше посмотрю на дозу. Короче! Hello! Я тут самое главное, и я тут прикол. Ангельда, ты не видела дневной фре? Это куда-то в другую сторону полетела. Ну, короче, ты понял. Ладно, я полетел. Так, я полетел сюда. Так, я ничего не нашла. Полетела. Так, а я принесу кушать. Мяско. Наконец-то я принес кушать. У нас же берег. Ой. Посыпайся. Как вкусно. Ой, дорогой, ты чего без меня кушаешь? Ребята! Ронгель, ты камеру закрываешь. Хорошо. И вот прошло несколько дней, как они улетели в скрытый мир. Так, ребята, у нас много мяса осталось. Вот оно. Ну да, я не знаю, что тут. И как мы улетели, осталось 300 лет. Это уже 300. Точно, это 300 лет. Грунди, да. Перестань орать, я тебе сейчас голову. Ой, безумие, нет, пожалуйста, не надо мне в голову. Ребята, хватит ссориться. А то сейчас тут детей вам сражу. Не, детей я не хочу. Еще и кормить ходить каждый день. И так мы кормим детей каждый раз. Так, мне нужна расчесочка. Давайте расчешем. Так, я хочу причесать ей Ронгильде. Ее шипы. Ай, больно же! Это же мои шипы. Да ладно. Все, я пойду ловить рыбку. Ой, да, конечно, иди. О, вот рыбка. Наловился рыбки. Вот, я словил рыбу. Это был классный шоу. Нет, это кто? Я дракон. И дали мне пищи вот такие. Безумник. Иди сегодня лови рыбку короля. Хорошо, я буду ловить рыбку короля. Они вместе целуются. Да, хорошо. Целых 2. Так, куда же подевался второй? А, вот. Вот
полетел. Все, я наловил тебе корольков. О, спасибо. Это же... какие они вкусные, наверное. Ну все, ребят, ужинаем. Как вкусно. Не понимаю, что это. И вот несколько дней прошло, как Беззубик улетел. Где же Беззубик? Как его долго нет? Я так по нему скучаю, я аж плачу уже. Да не бойся, он придет, он прилетит. Да не прилетит он уже. Прилетит. Ох, ребята, я уже прилетел. Я искал рыбы, но ни одной не нашел. Ни одной? Да. Я весь мокрый. Ну, я поняла. Так, ребята. О, ребята, это был классный шоу. Давайте же потанцуем. Все, Громкильда, мы уже надоели танцевать. Все, давайте если... Ой, я хочу королек. Громкильда, ты каждый раз есть королек, съешь рыбу. О, рыбка, я тоже ее люблю. Так, открою ротик. Рыбка хрустящая. Да куда ты ее уже там по-настоящему ждешь? Ну да. Так, где королек? Я взял королек. Я взяла королек. Сначала просто самим документы подать, а потом... Я так понял. Вкусненько. Даже хрустящие рыбки. То не вырывайся ты. Это вкуснятина. Хорошо, спасибо вам большое. Спасибо. Да и вам. Ой, меня крыло подбили. Ой, меня уронили. Ха-ха-ха-ха-ха. Ребятки, я похитил Громкильду. Ха-ха-ха. Вы тоже за меня радуетесь? Пошли со мной, тетка. Ох, он меня поцарапал. Не бойся, я к тебе приложу холодную расческу. Ой. Фух. На. Я полетел за Громкильдой. Ты можешь тут поесть. Хорошо. Я дам тебе Громкильду, только больше не надо. Не буду. Вот тебе она. Спасибо. Я принес. О, ура! Мы дома! У-у-у! Ну, ребята, я сейчас пойду с мамой и с папой, а вы пока приследите за моими